среду. Интерактивное радио вместе. Всегда приятная компания. Доброго времени! Вы слушаете радио «Вместе». В эфире программа «Таро. Ключ к тайнам мира». И с вами я, автор и ведущая Наталья Дижур, таролог, создатель трансформационных игр с Таро, руководитель Международного центра эзотерических игровых технологий New Aeon, соорганизатор Международной ассамблеи «Культура Таро» в Израиле. Если вы нас слушаете 24 февраля 2021 года, то это прямой эфир, а значит, вы можете принять участие и задавать вопросы. Для этого нужно написать «Хочу в эфир» на Skype «Радио вместе». Пишется латинскими буквами, одним словом «Радио вместе». А ваши письменные вопросы и комментарии я буду озвучивать. «Разговоры у камина». Так называется новый цикл программ. И каждую среду вечером мы с вами, дорогие друзья, беседуем с одним из мастеров Таро. Гость рассказывает о себе, делится опытом, авторскими проектами и уникальными методиками, а также открывает свои сокровенные тайны и секреты мастерства. Итак, мы зажигаем камин. Устраивайтесь поудобнее в креслах. С радостью представляю вам гостя программы. Дмитрий Пауков, фратер Метион, Москва, Россия, практикующий таролог с опытом более 20 лет, посвященный маг западной традиции, преподаватель магических и мантических дисциплин, автор методов магии для жизни, астральных практик, систем анализа и прогноза на основе таро и оракулов, автор и ведущий ряда ритуалов в групповой магии, преподаватель, посвященный некоторых уважаемых традиций западного оккультизма, жрец гностической церкви, автор и исполнитель песен о любви и тайне, несколько из которых мы сегодня с вами услышим в прямом эфире. Добрый вечер, Дмитрий. Добрый вечер, Наталья. Так много у тебя регалий, и я знаю, что это еще не все. Это только малая толика того, что можно о тебе рассказать. Но я очень рада, что сегодня ты сам сможешь о себе рассказать и гораздо больше. Но прежде чем я задам тебе вопрос, я хочу сказать, что вот в том описании, которое сейчас я прочла, отсутствует несколько, на мой взгляд, важных вещей, которые ты не дал мне, не передал мне для рекламы. Ведь многие маги, я себя также причисляю к этому списку, носят сегодня артефакты, сделанные твоим домом серебряной магии. Это раз. И еще больше магов и людей, интересующихся и практикующих магию, сегодня пользуются волшебными ароматами, изготовленными в твоем доме серебряной магии. Я не могла об этом не сказать, Дмитрий. Да, Наташа, спасибо за такое вот интересное представление. Но почему я не стал упоминать эту сторону своей практической деятельности, потому что передача о Таро, наверное, всего и не впихнешь в один эфир. Вот. Но я должна была об этом сказать, с большой благодарностью к тебе. С другой стороны, ты права, потому что в магии связано все, да. Собственно говоря, магия — это, можно, конечно, кто-то скажет наука, кто-то скажет, что магия не наука. Я бы сказал, все-таки искусство, да. Это искусство взаимосвязи.
Да? Искусство – это наука о взаимосвязях вне, скажем так, общепринятого научного метода. И самое главное – это искусство нахождения и управления этими взаимосвязями. В магии связано все. Да, ну, Дом серебряной магии или Silver Magic House мы вместе с моей супругой Анной несколько лет назад основали. Начинали мы в основном с артефактов, амулетов, представляющих знаки силы западной традиции, всем известные. Вот. Потом у нас появились ароматы, как ты их назвала, то есть, и которые тоже делятся на две основные категории. Это магические масла, вот, и магические парфюмы, именно духи. Можно говорить бесконечно долго и ощущать эти ароматы вот прямо сейчас здесь. Одним из них я пользуюсь постоянно и прямо вот сейчас, да, и ты знаешь каким. Но сегодня все-таки у нас программа о Таро, и есть ограниченное время, к сожалению. Поэтому я выбрала с твоего разрешения тему о взаимосвязи природы и социума через систему 16 карт двора, дающий возможность как прогноза развития любого процесса, так и типирования личности в целях выбора оптимального способа общения или самоанализа. Вот про эту часть твоей деятельности, твоей работы мы поговорим сегодня, но все же чуть-чуть позже. Я сейчас просто даю такие, наживку, скажу так, такие анонсы короткие, чтобы наши радиослушатели примерно понимали, да, о чем сегодня пойдет речь. Первым я хочу тебе задать вопрос о твоем детстве, Дмитрий, и немножечко приоткрой нам, каким ребенком ты был, из какой ты семьи. Это всегда очень интересно. Как формируется маг? Честно говоря, я не был готов к такому вопросу немножечко. Понимаю. Но не могу сказать, что мне его не задают, конечно, время от времени. Детство... Знаете как, в жизни мага все формирует, да, его становление, и по большому счету с точки зрения магии нету такой знаете, как прямой палки, как люди себе изображают, между прошлым, настоящим и будущим. Да? Мы существуем как бы одновременно и в своем детстве, и, наверное, в своем будущем, и здесь. И, конечно, это то, чем я стал заниматься в взрослом возрасте, я занимаюсь этим давно, можно сказать, с конца 80-х годов, естественно, оно сформировалось все в детстве. Я рано начал читать. Я из очень читающей семьи, из семьи достаточно образованной. Из семьи с непростыми, скажем так, корнями, которые также волею судеб пересеклись несколько линий, имевшие отношение к вещам странным, к нашей истории, да, история, я не побоюсь даже сказать, континента, а не только одной отдельно взятой страны. И да, мои родители были люди образованные, читающие. Читать я начал очень рано. Начал читать сам. И именно не детские книжки, а по твердой обложке с 4 лет самостоятельно. Ребенком что же я был? В чем-то непростым, в чем-то я был ребенком очень подвижным. Учился неплохо, но, в общем, назвать меня там... Хулиган, наверное. В какой-то степени хулиган. Знаете, хулиганством бывает разное. Да. Мне всегда претило унижение других людей, мне всегда претило бравада, бахвальство, стукачество, естественно, ябедничество, вот эти все вещи. Но, естественно, не похулиганить там. В принципе, что за мальчишка, что не похулиганить, чем бы он ни занимался. Естественно, занимался музыкой, очень увлекался астрономией, увлекался достаточно рано фотографией, наверное, лет с 10 с паяльником, то есть камнями очень много увлекался, геологией. То есть насыщенное такое детство, юношество. Насыщенное в меру, наверное, дилетантское такое, да, детство. Мне было интересно хвататься за все. И разностороннее, да, это то, что я сейчас слышу вот из того, что ты говоришь. А у меня к тебе такой вопрос. А как рано, если ты помнишь, как ты обнаружил в себе именно эзотерические способности?
И как ты себе это объяснял? Это обычные способности, это какие-то необычные? Вот эта точка, вот откуда она? Где она начала? Понимаете, Где началось все? Наташ, сложно в детстве объяснить эти вещи, тебе было сложно, безусловно. Ну а Потому что сейчас, когда ты смотришь назад, в как? детстве скорее что-то пугало. Что-то пугало, что-то вызывало, может быть, непонимание М, взрослых. Хотя я не могу сказать, что я находился под каким-то прессингом, и то, что окружающие взрослые не пытались как-то меня понять. Ну, пытались в меру своих как-то усилий, своих как-то, да, наверное. Вот. То есть я не могу сказать, что я был жертвой каких-то там, я не знаю, родительских репрессий или даже школьных, да, со стороны учителей репрессий, потому что Ну, тебе все-таки повезло, судя по всему. я просто... Нет, у меня был самый большой период, я учился в самой такой советской, там, кондовой военно-градской школе. Вот. Ну, и мне достаточно хватало, наверное, хитрости, интеллекта, особо сильно не высовываться кем-то Ну, таким. не всем Да, хватало. Мне не не хватало свалился. интеллекта не высовываться. Вот. Наверное, я стал себя и пытаться идентифицировать и как-то объяснять с того самого момента, как стал заниматься творчеством, искусством, и именно пытаться писать музыку, пытаться М. писать песни. И вот здесь это как-то стало вот состыковываться вместе, потому что мне повезло, какие-то попадались книги, да, какие-то попадались, скажем, много читал фантастики, много читал фэнтези, если это можно так назвать, тогда такого понятия не было, да, и много слушал авторов именно советского вот этого классического русского рока, то, что это вот называется, А потому в что каком возрасте, извини, перебью, в каком возрасте ты начал писать песни, стихи? песни в 13 лет. 13 лет. Вау. Да, стихи раньше, лет, наверное, с 9 я Ну, начал писать. это довольно Вот. рано. Это довольно рано, конечно. Это прям способности, которые уже, ну, практически раскрываются в детстве у тебя. Ну, переход Ну, из детства в юношество, да. да, и где-то к юношескому возрасту у меня вот сформировалось, ну, скажем так, первый раз попробовал осознанно я лозоходство, работу с биолокационной рамкой в 16 лет. М. Вот. И я тренировался и ездил вместе на раскопки, ну, скажем, там, неформальных археологов, вот, где, в общем-то, мои способности, они как-то применялись, потому что надо знать, где копать, на какую глубину копать. То есть это все у Ну, меня ну достаточно да, хорошо. да, мы это все проходили, да, тоже. Это было очень интересно. Скажи мне, а вот сейчас, когда ты смотришь назад и когда ты живешь здесь сейчас, как ты чувствуешь, в какой мере ты уже реализовал свои способности? И какие задачи ты ставишь перед собой сегодня? Вы знаете, все, что касается магии, здесь нету... Магия и все оккультное, все связанное с мистикой, это не прямая палка. В М, ней нету вот этих мгм, рубежей. То вот сейчас я учусь там искать лезвие под ковром. Окей, там где-то мгм. там через 30 лет я научусь над этим ковром там левитировать, да? Некая Там, программа, да? Мгм. на такой-то, на такой-то возраст у меня там, просветление там запланировано. Это не так. Маги, мы не движемся в прямолинейном потоке. Наше движение не линейное, я бы сказал, даже не целочисленно. Вот. Без сложно сказать, иногда я пробовал разные традиции, я существовал в разных традициях. И иногда приход в новую традицию, так устроена магия, иногда заставлял отказываться от некоторых навыков на время, как мы всегда надеемся, на время отказаться от некоторых навыков предыдущих традиций, да, чтобы как-то все это... так устроен наш мир магии так устроен. Поэтому, как вам сказать, чего я добился? Я добился того, что, по крайней мере, я имею возможность заниматься любимым делом, я М. имею возможность, самое главное, что я имею ту личную жизнь того близкого человека, ту семью, которую я хочу иметь. И
в общем-то, в этом смысле вообще я считаю себя счастливым человеком. Да, У это меня есть счастье. любовь, у меня есть любимое дело, у меня есть всегда люди, которые интересуются тем, что я могу, что я умею, и мои знания, мой опыт востребован. И я постоянно что-то пытаюсь найти, что-то новое нащупать. Именно, знаете, когда преподаешь, в общем-то, вот обучая других, тебе, Наташа, Мгм. это известно, я думаю, не хуже меня, то когда преподаешь, ты сам начинаешь что-то новое открывать и как-то с новых сторон, новых граней смотреть на свой собственный опыт, на свои навыки. Вот. Да, Поэтому благодарю я тебя. счастливый человек в целом. И каких-то планов, у меня нет планов, сколько я хочу Мгм, прожить, с мгм. чего я. Я постоянное самосовершенствование, вот что такое наша магия западной традиции. Да, благодарю тебя. У нас есть вопросы, нам задают их радиослушатели, и Таня из Тель-Авива задала свой вопрос тебе, Дмитрий. Как ты пришел к магии и как она тебе помогает в жизни? Вот такой вопрос у нас есть. Отчасти я уже немножечко Да, рассказал, да, часть ты уже коснулся. да, на эту тему. Оно пришлось как-то само собой, да. Но я иногда люблю шутить, что я с детства мечтал стать космонавтом. Но когда реально понял, что мне не удастся полететь в космос, я полетел в космос внутренний. Вот. Ты знаешь, а сейчас же есть возможность летать в космос. Люди уже как бы планируют себе полеты, поэтому Вы все знаете, может быть. в моем детстве предполагалось, что в настоящее время мы будем летать значительно дальше, значительно комфортнее и доступнее. Да? То есть, может быть, когда-нибудь в другой раз мы поговорим, почему научно-технический прогресс именно затормозился. Сейчас не в этом дело. Сейчас космос все не такой, в который стоит летать, и Мгм. удовольствие Да, от этого это стоит была не шутка, получить. да. Хорошо. Вот. Я тоже шучу. Вот так вот. То есть, знаете как, магия – это, конечно, во многом и работа, и обучение магии – это во многом труд, и это, наверное, какое-то интеллектуальное усилие, да, и достижение. Но без каких-то врожденных данных, без того, чтобы что-то тебя привело, то, что было с тобой с самого твоего рождения, может быть, шло с тобой от воплощения к воплощению. Да? Без этого ничего не будет. Да? Наташа, ты знаешь, в телемическом достижении есть такое важное достижение, как знание и собеседование со своим священным ангелом-хранителем. Но этому предшествует обязательно такое состояние, которое называется видение своего ангела-хранителя. Да? И между видением и его познанием могут проходить десятилетия. Да? И у каждого это видение происходит по-своему. То есть где-то это какой-то случай, это какое-то чувство, это какие-то странные, не побоюсь этого слова, да, видения или события, которые с тобой с раннего детства начинают. Вот. Многие дети рождаются с какими-то неординарными способностями, способны видеть то, что не видят взрослые, не видят большинство окружающих людей, но постепенно социум, конечно, формирует. Говоря другими, формирует его, да, сознание, фиксирует сознание, Шлифует. Да. шлифует, но другими словами, Мгм. скажем, словами Кастанеда, фиксирует точку сборки. В том же Да. положении, что его родителей, что у У остальных детей, большинства да, людей, да, так да что у у большинства большинства людей. людей. Мгм. Собственно говоря, если вот этот вот голос, если вот эта генетическая предрасположенность достаточно в человеке сильна, то шлифуй, не шлифуй, все равно это как вылезет рано или поздно. Я хочу сказать, что у меня осознанно стало это вылезать с подросткового возраста, и к юности, можно сказать, это вылезло осознанно. Я, отвечая на вопрос радиослушницы, я хочу сказать, что я начинал с экстрасенсорики, биолокации, как я сказал, лозоходства, этих вещей, да, создания всяких исследований энергетических вот этих слоев тела. Это было популярно в конце 80-х годов. Было много всякой ходило литературы
и распечатанных очень много было, и учителей, и псевдоучителей, много, конечно, макулатуры. Но Дмитрий, мне я удалось хочу тебя чуть-чуть, да. как бы здесь немножко вторую часть вопроса, чтобы ты буквально коротко. Как тебе помогает в жизни? Вот для меня это очевидно, что это не помогает, это просто жизнь. Но вот радиослушательница, она же вторую часть задает. Как магия помогает тебе в жизни? Вот так сформулируем Магия, вопрос. вы знаете, да, пока она станет помогать, должно все-таки пройти какое-то определенное время. Но я думаю, что я тот рубеж давно прошел, который не помогает жизни. Смотрите, я, в принципе, да, я отношусь к тем магам, которые постоянно добавляют, там, магия, я всем добавляю, там, да, вот есть у меня курс для жизни, там, магия планет для жизни, Таро для жизни, да, то есть для меня важна практика, то есть, наверное, это исходит из моего врожденного человеколюбия, в том, что я хочу, чтобы магия помогала людям. Я, в общем-то, всегда был не против самому помочь или научить кому-то, допустим, приложить усилия к тому или поддержать человека, который тоже стремится с помощью этого помочь себе жить лучше. Стремление человека жить лучше во всех сферах. Это благородное стремление, как в материальной, психологической, там, интимной сфере, в духовной сфере, интеллектуальной. Надо стремиться жить лучше. То есть ты этим и занимаешься, ты обучаешь людей? Я обучаю. Как лично помогает? Как лично помогает мне? Умение владеть собственной энергетикой, умение приводить в порядок свои чувства, приводить в порядок свой организм в определенной степени. Это важно. То есть магия начинается, да, с искусства баланса, ты знаешь, да, баланс — основа делания. Есть такое распространенное понятие в нашей среде. То есть начинается все с умения балансировать. Естественно, все мантические навыки. Мантические навыки, то есть это искусство оценки ситуации, то же самое Таро, да, это прогноз ситуации, выбор правильного, объективного, адекватного решения, по сути дела, как поступить. Это, собственно говоря, тоже помогает. Помогает различного рода магическая защита. И магическая защита — это не то, что в каком-то таком совсем расхожем смысле в виде каких-то магических войн. Вот раз ты маг, значит, на тебя там кто-то что-то делает. Нет. Нападают. Понимаете как? Если мы будем голыми, да, бежать через лес в темноте, да, мы пробежим, если мы не швырнем себе шею или не сломаем ногу, мы будем исцарапаны, исколотые, может нас в глаз проколоть, повредить, понимаете? Человек, который просто, да, каждый день вторгается в этот, в социум, в эту среду, ездит в этом метро и делает это неосознанно, не понимает. Обычный человек не маг. Он подобен тому, кто мчится через этот темный лес, да, голышом. Человек, который знает те законы, по которым развивается реал, да, наша реальность, по которым живет, по которым развиваются события, да, точки А, точку Б, и знает, каким образом себя прикрыть, как зажечь этот свет, где обойти эту елку, он становится зрячим. Он не несется, сломя голову, как попало, да? И поэтому он избегает этих как я в примере привел, этих царапин, шишек, ударов, переломов. То же самое это искусство прогноза, искусство оценки ситуации, искусство составления цепочек вероятности, да, как у тебя могут развиваться события. Это не только Таро, это искусство сталкинга, искусство просчитывать наперед ходы. Потому что, знаете, в общем-то, реальность любит играть, и у нее есть такая привычка, у нее есть конечный набор способов развить ситуацию из какой-то точки с заданными условиями, какому-то прийти к финалу. Это помогает, это очень помогает. Дмитрий, хочу уже... Что еще? Да. Кроме того, это делает жизнь интересной. Понимаете? Потому что те же самые практики осознанного поведения. Мы живем не только в маги, живем в реальном мире, мы живем еще в параллельных мирах, в астральных, эфирных, в мире сновидений, что делает нашу жизнь разнообразнее и интереснее. Благодарю тебя. Позволь нам сейчас насладиться магией твоей песни. Мы ждем.
этот момент. Одну секундочку я возьму. Что ты нам приготовил сегодня, Дмитрий? Дай свое ухо, слились духом, я прошепчу ветром, стрелами камыша. Через металл глубокую, красный дурак дорогой падает на планету, другая моя душа. Силу силе больше собака не виден, звезды не жалуют нюхать вонючий песок. Падает века, Антарес себя ненавидит. Хрен теряет себя золотистый виток. Покидай леса, воды бесы, на берегу море, ветры камыши. Доля моя, доля, твоя моя воля, переливать горе в яму одной души. С неба Египта кошмарит ветер, глядя на то, что осталось от гордых врагов. В мире в наших желудках и все мы сирийцы, в крепких руках, как богатых подобных богов. Повелики ухо, горло мое сухо, жжет обогащенный, ждущий круглый уран. Злая моя воля, этот фрактал боли, выжать на обреченный каркасный альдебаран. Стивиус больше не нравится этому миру, люди не слушают больше напев камыша. Сирия в наших кишках выбирает невиру. Видимо, так почернела и наша душа. Сирия в наших кишках выбирает невиру. Видимо, так почернела и наша душа. Благодарю Дмитрия за авторское исполнение. В эфире программа «Таро. Ключ к тайнам мира». И мы сегодня, 24 февраля 2021 года, в прямом эфире. Вы можете задать вопрос моему гостю Дмитрию Паукову. Мы продолжаем наш разговор у камина. Для того, чтобы задать вопрос, вы можете написать на Skype «Радио вместе». Пишется латинскими буквами, одним словом «Радио вместе». Хочу продолжить наш разговор и задать тебе вопрос о твоих авторских методиках, о том, что в Таро, твой вклад в Таро, твой уникальный вклад в Таро, «Игра престолов», Таро Либерти. О чем это? Для чего это нужно? Скажем так, «Игра престолов» Таро, она нужна для лучшего, принципиально лучшего понимания карт двора. Так складывается, что на самом деле наблюдается такая тенденция, что люди очень много, конечно, уделяют внимание старшему аркану, младший всегда немножечко так вот как-то задвинут, и особенно двор, он воспринимался большинством людей так вот, знаете, как, это такой человек у тебя появился, да, вот он появился, такой человек, это человек про денежки, это человек просто про любовь, и все, да, и все было бы, в общем-то, хорошо в каком-то экзотерическом подходе Таро. Собственно говоря, так и было. Но в 20 веке, как мы знаем, Таро, именно через Таро Тота, претерпело очень серьезный, скажем, квантовый скачок, да, какой-то произошел. Понимание стало именно не столько вот этим вот простым, совсем таким вот плоскосоциальным, сколько карты приобрели некую метафизичность, да, то есть за каждой картой стоит определенная метафизика, и карты Таро заиграли, конечно, немножечко по-новому. Что значит двор? Почему я его так выделяю, двор, да? Мы можем условно разделить
колоду Таро на 3 части. Да, старший аркан, числа и двор. В каком-то смысле то, что мы зовем старшим арканом, он в каком-то смысле условно младший по той причине, что это наше глубинное, это то, что без человека во Вселенной не имеет смысла. Это то, как мы с некой метарелигиозной точки зрения видим этот мир. Это одновременный путь некий, да, путь героя, или как раньше называли, это путь развития идеи снизу вверх или ее падения сверху вниз, да, воплощение этой идеи и так далее. Вот, то есть это некое наше, глубинное наше понимание, наше видение, это наше божественное само, а значит глубоко внутреннее. Да? Что такое числа? Да, числа — это масти, которые можно с достаточной долей достоверности соотнести с 4 стихиями. И 10 чисел в себе, так называемых, которые также можно соотнести с проявлением каждой из 4 стихий в мире, в реальности. Да? То есть как раз это в каком-то смысле большой. Это тот большой мир, это как раз макрокосмос, который нас, собственно говоря, окружает. То есть это те условия, в которых как вынужден, да, в каждом своем воплощении человек жить, работать, действовать и так далее. И вот стык вот этого, по большому счету, глубоко внутреннего, вот этого сакрального микрокосма, который представлен старшими арканами, козырями, да, и вот этого макрокосма, да, вот этой вот вселенной, прописанной в 4 стихиях и 10 числах в себе, в системе Таро, да, вот, скажем, есть другие системы. Они, как они встречаются, где они соприкасаются? Они соприкасаются в нашем разуме, в нашей психике. Да? Психа — это то, которое мы там, где макромир, да, проявляется, встречается с нашим, скажем, Богом из грудной клетки, да, сцепляется. И вот на этом самой стыке рождается человек. Да, и это и есть человек как личность. Личность человека с его психикой, с его данными характера. И вот таковы карты двора. Таковы карты двора. И я не берусь утверждать, что это, вот, скажем так, единственная, да, вот система, что вот 16, да, вот 16 неких, я их условно называю психотипов, мне проще называть персон. Вот эти 16 персон, и больше вот никак, это не может быть ни 12, ни 24, там, ни 36. В данной системе, да, в системе Таро мы имеем 16 персон. Да? Мы имеем гендерно сбалансированную систему, которая дает эти 16 персон. Как здесь 16 персон? Чем они могут проявляться? Как они могут проявляться, например, в банальном раскладе? Да? Это либо человек, либо процесс. Вот что, кстати, не было раньше в эзотерическом Таро, более старым, это карты двора всегда оценивались как человек. Сейчас карты двора стали еще процессом. То есть некая характеристика, как развиваются события из точки А в условную, пока что еще непонятную, точку Б, да, куда они должны прийти. То есть это другой способ описания процесса. И каждая карта двора этот процесс дает. И именно то наполнение карт двора, да, я расскажу, в виде числовых карт, да, вот в виде вот этих, и плюс стихийных соответствий, да, это субстихии, сочетания попарные всех 4 стихий, оно дает вот именно характеристику процесса. И также оно может давать характеристику типа человека, персоны, психотипа. Да, и делались попытки сопоставить их с известным, скажем, типированием через функции сознания. Да? Я пытался вот это вот как бы 2 системы через 4 функции сознания прилепить. Нет, там эта система — это одно, система у меня, она немножечко другой. У меня нет такой вот прямо... Ну вот я тебе хочу спросить, ведь в книге То-то указаны даты рождения и 12 карт двора, исключая принцесс. Да, у нас есть, вот человек родился, вот эта карта его обозначает. В твоей системе как типируются личности? Нет, в книге То-то Кроули не имел в виду даты рождения, если честно.
Ну, вот, Там от кровный 20 цвет. градуса одного знака до 20 другого. Ну, вот Да, это да, там да. рыцарь или королева. Это не дата рождения человека. Вот этот круг, который, да, я тоже всем его показываю. Вот этот круг, Зодиакальный. это, да, зодиакальный, где расположены карты двора, это помощь просто в построении в голове системы, чтобы знать, какие, из чего составлена каждая карта двора. Это не дата рождения, да. Если вот некоторые люди так, ну вот если он родился в две крайние декады, ну скажем, Водолея, да, во вторую, третью декаду Водолея. Вот, то все, я в 10 августа, да, принц значит, жезлов. Все понятно про меня. что ты Или говоришь? нет, или не все понятно в твоей системе. Нет, скажем так, может быть определенные, скажем, определенные совпадения характера человека с его датой рождения, может быть, если у него в гороскопе, да, в нем сильно проявлен солярный его знак. Потому что не во всех солярный знак проявлен, и не во всех он проявлен как та личность, которая у всех на виду, которая активно действует и активно позиционирует себя в социуме, в мире. Да, это не у всех. Есть люди, которые, ну, конечно, да, вот он достаточно сильно проявляется у них вот соляр. Но есть люди, которые не так проявлены, потому что у них другой стороны натальной карты. То есть всех людей, которые, да, ну, возьмем вот этих там, сотни миллионов людей, которые все родились, там, скажем, Они все принцы жезлов. декады льва, они не будут все принцами жезлов. Это точно. По своей. А как по своей определить? структуре. А как ты определяешь? Значит, определять не здесь, понимаете, здесь нету такого, что, значит, возьми первую букву имени, последнюю цифру года рождения. Плюнь 3 раза через левое плечо. Да, и все тебе... Да, сложил, умножь, и все поймешь. Нет, здесь такого нет. Здесь первое, что вообще вот, в моей вот этой науке, чему я пытаюсь как бы человеку научить, когда он учится у меня этому. Это первое, это очень хорошо понять вот эти типы этих карт двора, этих персон, да, понять их признаки. Их проявления, да, признаки и проявления их, да? Вот что в данной ситуации вот так поступить, это поступить по принцу жезлов. А вот так поступить, это поступить по даме воды, да, по даме. Но это нужно очень хорошо знать характеристики всех Конечно, этих карт. характеристики. Да. Я потому и написал вот эти вот, написал рассказы, потому я читаю лекции, и я пытаюсь, чтобы понять, что этот персонаж должен зажить, заиграть. Да? Дальше с помощью этих персонажей, когда человек их ощущает, да, может научиться ощущать себя, они, в общем-то, подходят для следующего, следующие вещи с ними можно делать, да, на практике. Ну, во-первых, если нам удается каким-то образом, не каким-то образом прямого наблюдения, опроса, типировать человека, мы можем предсказать его поведение в той или иной ситуации. Да? Ну вот если все-таки про меня, если я по дате рождения принц жезлов, то по твоей системе, вот мы с тобой соприкасались уже какое-то количество раз, мы знакомы, вот как бы ты определил мою энергию? Мою энергию я определил бы как королева жезлов, а лицевой и затылочной как королева дисков. Все-таки диски есть. Конечно. Дело вот в чем, что я еще не сказал. Что ни один человек не может быть 100% одним только типом. Такое существо недееспособно. Оно просто не выживет, такое существо. Потому что классические совпадения на 100% это с каким-то типом персоны, да, двора. Это гротеск. Это будет гротеск, это будет театр масок, да, кабуки, короче. Что-то такое, да, древняя драма. Вот. Поэтому на самом деле такие персоны не живут. Как минимум, у человека регулярно проявляется как минимум 2. Вот у него опорных 2. Я это называю лицевой и затылочный. Как лицевой и затылочный? К примеру, то есть и один поддерживает или как-то компенсирует другой. То есть, например, на работе человек лицевой, дома затылочный. Да? На публике лицевой, сам с собой
затылочный, да, когда он, скажем, в офисе ведет собрание, там, вот, там, в корпорации, это лицевой, к примеру, а когда он дома сидит и один, никого не хочет видеть, клеит кораблики, это там затылочный. Кроме того, есть еще, чем человек сложнее как личность, да, тем большими типами он может пользоваться. То есть есть еще какие-то вот первый запасной, второй запасной, третий запасной. То есть характеристика обычно дается так, что у него, скорее всего, у человека, не скорее всего, лицевой такой-то, затылочный такой-то. И еще в такой-то, такой-то ситуации человек может себя повести как и еще такой запасной, и как еще такой запасной. И чем личность человека масштабнее, чем человек более одарен, чем человек более творческий, тем интереснее получается у него как бы вот эта вера вот этих персонажей. Но когда проявляются запасные обычно проявляются в некой такой стрессовой ситуации, нестандартной ситуации. Человек, когда живет в некой повседневной жизнью, все-таки он имеет склонность проявляться вот этими двумя опорными, лицевым и затылочным, со своими типами. Ну да, если мы говорим о магах, то они проявляются так, как сами пожелают. Ну, если эти маги находятся на уровне, определенном уровне достижения, да, если они достигли, как вот, допустим, даже Кроули, да, вот он учил тренироваться. Вот давайте, не важно, что у вас либеральные взгляды, да, вот вы должны вот с завтрашнего дня там, стать там, на какое-то время консерватором. И вы должны стать консерватором не показушно на других до людей. Мозга костей, да. До мозга костей. Вы должны думать, как он. Вы должны забыть, что вы были либералом. Да? И вот такая вот раскачка, она по большому счету тоже происходит, которую мы можем перемещать просто по своей воле туда-то, туда-то. И вот из этого наука как раз вытекает еще у меня искусство магических масок, я называю. Вот, да, я хотела об этом поговорить, только прежде хотела еще у тебя спросить, вот принципы типирования личности, они как-то связаны с астрологией? Они связаны с астрологией, да, но это не ограничивается, грубо говоря, только вот этими банальными гороскопами, да, которые каждый день читают там, какие-то радио, там, что сегодня львы делают то-то, то-то. Да? То есть человек вообще может быть львом, когда у него солнце не во льве. Как астрологи знают, у него может быть такой стиль во льве, а солнце где-то слабое, там заброшено, какую-то там захудалую часть, да, гороскопа. И не опирается это только вот на такие вещи, как вот уже, скажем, Солнце, Луна, Асцендент уже ближе, да, уже ближе к этому. Но для того, чтобы человека типировать по этой системе, не видя его в основном, да, то есть не анализируя его поведение, не опрашивая этого человека как-то, да, потому что в основном мое искусство оно для обычных людей, оно не для астрологов, оно для того, люди, которые просто живут в миру, у них нет времени на глобальный анализ, да, карты. Они должны все это делать в голове, как-то, да, и свои. И ты обучаешь и раскрываешь эти секреты тем, кто у тебя учится, правильно? То есть тем, кому это интересно, они просто могут напрямую к тебе обратиться, Дмитрий Пауков, Фратер Метеон, в социальных сетях, и найти тебя и обучиться этому. Да. Замечательно. А дальше я знаю, что среди твоих методик есть такая методика «Магическая маска», вот ты ее упомянул. Это просто волшебные вещи, и вот о ней, что это такое, для чего это нужно? Скажем так, магическая маска, да, это то, что, собственно говоря, для актеров, к чему призывал Станиславский, да, чтобы там не орать, не верю, да, чтобы сказать, а теперь верю. То есть речь не идет о том, чтобы, скажем, просто играть какую-то роль перед другими людьми. Да? Если мы говорим, что есть полно каких-то курсов психологических, да, манипулятивных курсов, да, каких-то другими людьми, там, начиная там от каких-то там НЛП, кончая как-то социальным театром, да, вот это все. Нет, речь идет не об этом. Когда это искусство, в
вхождение в образ одного из персонажей двора Таро. Для чего? Мы понимаем, чтобы нам лучше достичь какой-то цели, да, что вот данную цель лучше бы достиг такой-то, такой-то персонаж двора Таро. И суть в том, что это мы играем эту роль не для других людей, мы играем ее для Вселенной. У меня вопрос. Да, хорошо. Извиняюсь. Я просто хотела спросить, а вот два человека, например, совершенно разных, Петя и Вася, хотят достичь примерно одной цели, повышения на работе. Им нужно одеть одну и ту же маску? Как определить? Определить вот, в принципе, если эти, Петя и Вася, да, абсолютно идентичны друг другу в своей должности. Вот двое... Менеджеры, они хотят достичь. Два младших прапорщика, да, в корпорации «Рога и копыта». Вот они вместе пришли. И, в принципе, они метят там, допустим, на какое-то одно место. У них совершенно какое-то вот... И это место, как правило, да, это нам кажется, что здесь в мире, в нашем социальном, бесконечное количество вариантов. Нет, они конечны. Это число конечное. Ну вот. И существует единственный только способ Пети и Васи, или Васи, да, туда прийти, как правило, да, им нужно надеть одну и ту же магическую маску. Суть только в том, что, естественно, так как Петя не равно Вася, то у них будут... Результат будет разный, да? Да, на одного она лучше наденется, на другого она хуже наденется. Вот, а какая может быть маска вот для достижения, например, повышения на работе, в карьере, продвижения? Вот, здесь что вот бы ты предложил? Здесь недостаточно сказать, например, здесь вот в чем, что смотря, это же должно исследовать, это целое исследование, это целый динамический расклад делается на Таро. Потому что в разных местах, допустим, да, в ресторане нужно одно, да, там, в каком-то офисе финансовой компании, там, такой финансовом офисе, там, да, там, другое, в каком-то системе образования третье, должны учитываться характер. Например, там, если там какой, собственно говоря, начальник, да, там, монархия на этом, да, или какой-то там... То есть ты разработал авторские расклады, которые позволяют определить, какого качества должна быть маска. Это не авторские расклады, это методика динамических раскладов, которые... Это не те расклады, которые... Вот здесь это расклад, например, здесь карта, вот нужно выложить 16 карт в таком-то порядке. Да. Что было, что будет. Да, что было, что будет, как он про меня думает, как она про меня думает. Нет, это все хорошо, это все работает, но для более, скажем, таких простых, ну, как конкретно простых случаев, да, там гуляет, не гуляет, грубо говоря. Ну вот. А в такой системе, чтобы, скажем, выработать, зачем вообще люди, да, приходят на работу? Они приходят нормальные люди, для того, чтобы понять, как им поступить лучше, как им поступить, какую стратегию выработать, да? Буквально, как себя вести на новом месте, на работе, быть пожестче, быть помягче, постараться со всеми дружить или держать дистанцию. Допустим, лучше там окучивать, там, сразу там, пытаться на глаза броситься к начальнику или, допустим, там, главному бухгалтеру и так далее. И вот в разных условиях, конечно, необходимы, ну, если мы уже говорим, да, вот об этой там, работе, да, соискателем, назовем так, соискателю, необходимы разные, могут быть магические маски, то есть в зависимости от той среды, в которую он попал, да. Ну вот, потому что где-то нужно проявить себя как напористость, где-то нужно проявить себя как выскочка, а где-то нужно проявить себя тихонько, пустить поближе, скажем так, да. Есть, например, есть магические... И самое главное, чтобы все понимали, что речь идет не о том, что мы изображаем перед людьми. Мы изображаем перед природой. Природа, у нее есть два свойства, да. Первое свойство, она любит играть. Реал природы, Вселенной, как угодно, да, вот, сансара, в которой мы живем. Она любит играть, она любит игры, когда с ней вступаем в игры. Это первое. И второе, то, что из некоторых заданных условий не бесконечный набор цепочек развития ситуации. Он весьма конечен, и он весьма ограниченно конечен. Их немного. Да? Причем
большая часть из этого веера, да, вероятностей, они маловероятны. А таких сильно вероятных, по которым, скажем, природа пойдет с удовольствием, их много. Да, мы живем в энтропийной вселенной, которая вся вся зациклена на экономии энергии. Да, это вселенная, которая постоянно теряет энергию, она остывает. Поэтому здесь все направлено на экономию энергии. И найти тот путь, который с точки зрения природы будет наиболее экономически выгодным, то есть с точки зрения энергии, да, с точки зрения, насколько там, скажем, природа будет там, сколько нужно приложить усилий природе, чтобы подтолкнуть этого соискателя под попу, да, чтобы он лучше двигался. Да, вот, и мы с помощью Таро ищем именно, помогаем найти вот те варианты, где мы используем инерцию Вселенной, где Вселенной не нужно будет тратить дополнительную энергию. Тогда она с удовольствием нам подыграет, потому что смотрим пункт первый, она любит играть. Ну вот так вот это. Супер. Дима, Дмитрий, я не могу отпустить, у нас осталось минут там сколько, я хочу еще одну музыкальную паузу. Это просто сегодня исключение, пожалуйста. Только когда ты предыдущую нам песню исполнял, звук куда-то уходил. Вот что-то, если можно с этим сделать, и мы насладиться хотим еще раз. Да, спасибо. Сейчас слышно мою гитару? Да, слышно. Доброе утро, родная, вставай и лети. Свет раскаленный, как первоотводы глазов. Дикая вестница моя, заря воплоти, светлым огнем поцелуя скрывает восток. Серый прокуренный мир, пересоленный ран не принимает тебя и таких же, как ты. Но наступает востока танцующий храм неограниченной силы твоей красоты. Но наступает с востока танцующий храм неограниченной силы твоей красоты. 7 печатей снимет она, 7 движений в небе война, до осколки миров, разделенных богов, и танцует среди снегов, родная. Да что вся так без огня, да что где-то в центре меня открывает объятия каждому дню. Я ее, как тебя, люблю, родная, страшен твой гнев на ведущих войну подлецов. Те, что стреляет сердцами ослепших солдат, на коронованных нефтью духовных скопцов и лицемерных попов из торговых палат. Ты презираешь наемников их города, что лишь играют, но руки по локоть в крови. Но восстающая в небе востока звезда ржавую совесть сжигает напалмом любви. Но восстающая в небе востока звезда ржавую совесть сжигает напалмом любви. 7 вуалей скинет она, 7 движений и тишина. Над истерзанной кожей планеты моей я шепчу ушко ей: живи, родная. А что вся над нами и в нас, чье блаженство здесь и сейчас поднимает влюбленных с кровавых колен, ничего не прося взамен. Святая ты, мой ангел, тоже она. Тем же храмом посвящена, огнеметом нагрета луна парит под печалем моей земли зеленой. 7 вуалей в красный песок, обнаженный нежный
восток, вырвет горло клыками, оргазм о войне, восседая верхом на мне влюбленном. Доброе утро, родная, вставайте. Свет раскаленный, как первого кофе глоток. Дикая вестница моя, заря во плоти. Беглым огнем поцелуя скрывает восток. Дикая вестница моя, заря во плоти. Беглым огнем поцелуя скрывает восток. С нами делился своим талантом автор и исполнитель песен о любви и тайне Дмитрий Пауков. Браво, я аплодирую. Спасибо. Спасибо. Как и все наши радиослушатели, это просто прикосновение к таланту всегда очень трепетно. Благодарю тебя, Дима. У нас осталось буквально немного времени для того, чтобы ты поделился своим секретом максимальной реализации себя от Дмитрия Паукова. Вот коротко можно. Каков секрет от тебя? Вы знаете, у меня, вот, собственно говоря, секрета нет, я могу здесь ошибаться, потому что я не считаю себя полностью реализованным. Я собираюсь... Вы понимаете, человек, достигающий полностью реализации, зачем ему тогда дальше? Ну да, ему уже не стоит жить. Да. И продолжать себя реализовывать. Поэтому на данный момент секрет, который я могу сказать, это любить и не бояться. Не бояться любить, любить и не бояться, и стараться не бояться ничего. Потому что самый наш большой враг на земле — это страх. Когда мы боимся, мы не можем ничего. Когда мы не боимся, мы можем все. Вот такой, как могу сказать. Секрет, да. Ну, и не секрет. Что можешь пожелать тем нашим радиослушателям, которые только начинают открывать для себя Таро? Знаете, во-первых, не лениться. В общем, одно из мощных орудий таролога — это опыт, это наработанный опыт. Не лениться и сразу понять, что это путь долгий. Да, смотреть на мастеров, смотреть на то, как другие работали, но вместе с этим всегда искать свое. Не бояться искать свое, не бояться экспериментировать. И кроме того, что Таро — это часть магии. И тарологу необходимы какая-то общемагические дисциплины и навыки. Таролог, его тело, его психика и его энергетика — это тоже инструмент. И этот инструмент должен быть как-то приготовлен, да, подготовлен соответствующим образом для такой работы. То есть, и это тоже, знаете, такой, не то, что там книжку купил в магазине, в первой лавке прочитал, ой, я маг, я все умею. Нет. Это тоже труд, это как во всем, как в искусстве, в спорте, в любой деятельности. Этим надо заниматься, этим надо трудиться, нарабатывать опыт. Но при этом не бояться экспериментировать. И, конечно, благодарю. Да, благодарю, Дмитрий, за участие. Я была счастлива быть с тобой в прямом эфире. Полин, спасибо, что пригласила. Дорогие радиослушатели, будьте здоровы и счастливы. С любовью к вам и Таро. Автор и ведущая программы «Таро. Ключ к тайнам мира» Наталья Дижур. До встречи на радио «Вместе» ровно через неделю. До свидания. Тебе еще не надоело строчить тексты и искать друзей в холодном мире аватаров? Жить по чужим правилам. Создай собственный мир, в котором ты будешь тем, кем хочешь ты. Ты можешь стать звездой эфира, автором собственной программы, музыкальным редактором, диджеем, ведущим. И уже не важно, кто ты и где ты. Теперь тебя услышат все. Интерактивное радио «Вместе». Мир без границ. Подробности на сайте радиовместе.ком.